Лишь только месяц золотой из-за горы тихонько встанет и на тебя украдкой взглянет. К тебе я стану прилетать, гостить я буду до деницы и на шелковой ресницы. Гостить я буду на денице и на шелковой ресницы.
без забот. Без сожаления веду кочующие дни. Та-ра-ра-та, та-ра-да-да, та-ра-да-да. Презрев околы просвещенья, я волен так же, как они. Я волен так же, как они. Я жил, не призная власти судьбы коварной и слепой. Но, Боже, как играют страсти моей послушною душой. Ко мне в пустынной тишине часы ночные проводила, как часто милым лепетаньем, упоительным лапзаньем задумчивость мою в минуту разогнать умела. Я помню с некой полной страсти шептала мне она тогда: люблю тебя в твоей власти. Да я далеко навсегда. И все тогда я забывал, когда речам ее внимал и как безумный целовал ее чарующие очи, гос чудных прядь темнее ночи, уста Земфиры. Она вся некой страстью полна, прильнув ко мне, глаза клятела. И что ж, и что ж, Земфира нежна. Senti, senti pietoso quel tuo cor, pietoso, pietoso, pietoso quel tuo cor.
Que llamo